Потому что я уже здесь был э, в прошлом году, и я пообещал, что мы попытаемся помочь этой больнице. И мне этот город очень нравился. И я тоже э, я должен э, сказать, что есть здесь сотрудничество с чешским городом из Марладом, старая Болеслава. И поэтому э, мы заехали сюда э, год тому назад увидел, в каких условиях э, работает э, городская больница. Люди хорошие, врачи э, хорошие специалисты, но просто нуждаются в э, лучшем, э, более современном оборудовании. Поэтому мы попытались э, им помочь э, э, в рамках э, разных э, программ, которые, да, разных проектов, которые у нас, у нас э, с, с время Майдана мы сделали этот проект в рамках так называемой программы мелкого местного развития. И просто выделили какие-то финансовые средства, и они сами решили, какие оборудования, какие прибыли нужны. И очень рад, что они очень нам благодарны за это, и а говорят, что да, большая польза для жителей Дунаевска.